Прощение денег. Закрывайте глаза, садитесь поудобнее. После обеда сейчас будем переваривать как раз сразу. Деньги пока просто где-нибудь рядом положите. В карман где-нибудь этот. Прощение денег идет где-то минут 20. А? Закрывайте глаза. Все, просто закрой глаза. Сейчас за тебя все сделаем, не переживай. Закрываем глаза. Свет можно приглушить чуть? Угу. Во, так круто. Высоких денежных результатов достигает только 5% людей, у которых нет ограничений и зарядов, связанных с деньгами. Все наши переживания и мысли касательно денег заполнены недовольством, непринятием и обидами. Из-за того, что они так сильно влияют на нашу жизнь, деньги порождают большое количество переживаний, которые живут в нашем теле. Например, мы помним, как ругались родители из-за денег и отношения портились. Теперь, когда мы хотим увеличить свой денежный поток, этот блок всплывает и дает команду. Не ходи туда, будет хуже. И мы делаем шаг в сторону. Большой комплекс зарядов связан с моментами, когда надо было отдавать деньги. Этот протест тоже откладывается в теле. В следующий раз, когда мы зарабатываем деньги, начинаем испытывать недовольство по поводу того, что их нужно будет отдавать. Поэтому будет лучше, если деньги не будут приходить ко мне вообще. Мы видим, как люди портятся из-за денег. Осуждаем таких людей. Если деньги испортили их, заработав деньги, мы можем стать такими же. Поэтому выбираем не зарабатывать много. Все блоки очень сильно влияют на наш выбор и денежный поток. Первый шаг на пути к деньгам связан с тем, чтобы убрать все блоки из тела, связанные с деньгами. Для этого вы можете использовать следующую технику прощения. Вдох-выдох после каждого пункта. С помощью нее мы даем команду своему телу, чтобы мы перестаем переживать по поводу денег и других установок, связанных с ними. Стираем все негативные эмоции, связанные с деньгами, и возвращаем себе всю энергию, которую давали на эти заряды. Так как работа с зарядами идет через тело, очень важно продышать и делать все осознанно. Можете добавлять или пропускать пункты, если это неприемлемо для вашей ситуации. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что они достаются только тяжелым трудом. Я прошу прощения у денег за то, что часто упускал возможность их заработать. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что большие деньги мне не заработать. Я прошу прощения у денег за то, что раздражался на них, когда их не хватало. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что большие деньги для меня недосягаемы. Я прошу прощения у денег за то, что считал их грязными. Я прошу прощения у денег за то, что не радовался тем деньгам, что у меня были. Я прошу прощения у денег за то, что испытывал страх, что деньги скоро закончатся. Я прошу прощения у денег за то, что редко их благодарил. Я прошу прощения у денег за то, что думал, что они не любят меня. Я прошу прощения у денег за то, что думал, что деньги приносят несчастье. Я прошу прощения у денег за то, что считал деньги недостойными моего времени и усилий. Я прошу прощения у денег за то, что был высокомерным по отношению к ним. Я прошу прощения у денег за то, что не умел сохранять и приумножать их. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что у других денег больше и они неправильно распределяются. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что деньги могут меня испортить. Я прошу прощения у денег за то, что боялся, что люди будут завидовать мне, если у меня появятся деньги.
Я прошу прощения у денег за то, что легко терял возможность заработать деньги и не боролся, уступая их другим. Я прошу прощения у денег за то, что осуждал тех людей, которые прикладывали много усилий для получения денег. Я прошу прощения у денег за то, что был уверен, что любовь к деньгам недостойное низменное чувство. Я прошу прощения у денег за то, что осуждал деньги за их постоянное отсутствие. Я прошу прощения у денег за то, что не любил их. Я прошу прощения у денег за то, что не ценил те счастливые моменты, которые были у меня благодаря деньгам. Я прошу прощения у денег за то, что не умел принимать денежные подарки с благодарностью. Я прошу прощения у денег за то, что не доверял им. Я прошу прощения у денег за то, что недостаточно ценил их. Я прошу прощения у денег за то, что ненавидел их, когда мне не хватало на покупки. Я прошу прощения у денег за то, что нерационально их использовал. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что они несправедливо распределяются. Я прошу прощения у денег за то, что считал их бездуховными. Я прошу прощения у денег за то, что считал неприличным говорить на тему денег. Я прошу прощения у денег за то, что раздражался на них из-за их непостоянства. Я прошу прощения у денег за то, что обвинял их в нелюбви ко мне. Я прошу прощения у денег за то, что считал их преградой на пути к искренним отношениям. Я прошу прощения у денег за то, что относился к ним небережно. Я прошу прощения у денег за то, что считал, что деньги развращают. Я прошу прощения у денег за то, что считал деньги причиной всех моих проблем. Я прошу прощения у денег за то, что не радовался им, когда получал их. Я прошу прощения у денег за то, что относился к ним безразлично. Я прошу прощения у денег за то, что не требовал их, когда мне нужно было забрать долг. Я прошу прощения у денег за то, что считал их злом. Я прошу прощения у денег за то, что стеснялся брать их за проделанную работу. Я прошу прощения у денег за то, что при возможности заработать их отдавал предпочтение другим интересам. Я прошу прощения у денег за то, что в разговорах я часто упоминал, что у меня нет денег. Я прошу прощения у денег за то, что был уверен, что любовь к деньгам – недостойные низменные чувства. Я прошу прощения у денег за то, что перекладывал на них ответственность за свои неудачи. Я прошу прощения у денег за то, что вел себя с ними глупо. Я прошу прощения у денег за то, что бездарно их тратил, до сих пор не научился их копить. Я прощаю деньги за их непостоянство по отношению ко мне. Я прощаю деньги за то, что они приносили мне столько негативных ситуаций. Я прощаю деньги за долгую нелюбовь ко мне. Я прощаю деньги за то, что они иногда превращали мою жизнь в кошмар. Я прощаю деньги за то, что их не было, когда они были очень нужны. Я прощаю деньги за то, что они давили на меня. Я прощаю деньги за то, что они поставили меня в зависимость от них. Я прощаю деньги за то, что они обходили меня стороной. Я прощаю деньги за то, что они мне так тяжело доставались. Я прощаю деньги за то, что они легко достаются другим.
Я прощаю деньги за то, что их всегда не хватает. Я прощаю деньги за то, что они портят мои отношения с людьми. Я прощаю деньги за то, что они не приходят в нужном количестве. Я прощаю деньги за то, что у других их больше, чем у меня. Я прощаю деньги за то, что из-за них меня часто ругали в детстве. Я прощаю деньги за то, что они служат причиной конфликтов с близкими людьми. Я прощаю деньги за то, что боюсь остаться без них. Я прощаю деньги за то, что должен из-за них заниматься скучной работой. Я прощаю деньги за то, что испытываю тревогу, страх и жадность, когда их нет в моей жизни. Я прощаю деньги за то, что мне приходится тратить много времени, чтобы их заработать. Я прощаю деньги за то, что они быстро заканчиваются. Я прощаю деньги за долгую нелюбовь ко мне. Я прощаю деньги за то, что теряю на своей работе здоровье. Я прощаю деньги за то, что все мое время уходит на их зарабатывание, и у меня совсем нет свободного времени. Я прощаю деньги за то, что я их теряю. Я прощаю деньги за то, что не ценил их. Я прощаю деньги за то, что я их воровал в детстве. Я прощаю деньги за то, что из-за них мне завидуют. Я прощаю деньги за то, что часть их имеют недостойные люди. Я прощаю деньги за то, что я к ним безразличен. Я прощаю деньги за то, что их не было, когда я в них очень нуждался. Я прощаю деньги за то, что из-за них люди становятся прижимистыми и жадными. Я прощаю деньги за то, что из-за них мне приходилось работать на непрестижных и низкооплачиваемых работах. Я прощаю деньги за то, что любимая работа малооплачиваемая, и мне приходится подрабатывать. Я прощаю деньги за то, что жизнь моих родителей из-за нехватки денег пошла наперекосяк. Я прощаю деньги за то, что из-за них я обманывал, и люди обманывали меня. Я стираю все негативные воспоминания о тех горьких минутах, которые были из-за нехватки денег. Я стираю все негативные воспоминания о том, что деньги достаются мне только тяжелым трудом. Я стираю все негативные воспоминания о том, что могу быть несчастлив из-за отсутствия денег. Я стираю все негативные воспоминания о том, что деньги обходят меня стороной. Я стираю все негативные воспоминания о том, что мне приходилось от многого отказываться из-за отсутствия денег. Я стираю все негативные воспоминания о том, что я беззащитен перед деньгами и миром, когда денег нет. Я стираю все негативные воспоминания о том, что деньги могут навредить мне. Я стираю все негативные воспоминания о том, что считал людей с большим количеством денег хитрыми и лживыми. Я стираю все негативные воспоминания о том, что я боялся иметь деньги в любом количестве. Я стираю все негативные воспоминания о том, что я ругался из-за денег. Я стираю все негативные воспоминания о том, что обижался на деньги, когда не мог что-то купить.
Я стираю все негативные воспоминания о том, что осуждал деньги и довольствовался малым. Я стираю все негативные воспоминания о том, что отдавал деньги словами «возьми и подавись». Я стираю все негативные воспоминания о том, как я раздражался, что мне не хватит денег для оплаты по текущим счетам, долгам и кредитам. Я стираю все негативные воспоминания о том, что у меня может быть дефицит денег для крупных покупок. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что у меня может не быть денег на самое необходимое и еду. Я стираю все негативные воспоминания о моих ссорах с родителями из-за денег. Я стираю все негативные воспоминания о том, когда я воровал деньги. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, когда я мало зарабатывал, и я очень переживал из-за этого. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, когда мне не хватало денег на вкусную еду, и я покупал только самое необходимое. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что я когда-то боялся денег. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что я не ценил деньги. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что я уходил от возможности зарабатывать деньги. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что я считал деньги причиной всех моих проблем. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что я не принимал и не приумножал деньги. Я полностью стираю все негативные воспоминания о том, что мне украли деньги. Стираю все негативные воспоминания о том, что из-за нехватки денег считал себя неполноценным. Я забираю всю энергию из своих воспоминаний о тех случаях, когда мне не хватало денег. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, которые были поражены из-за моих конфликтов из-за денег. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, которые были поражены ситуациями, когда я не мог отдать деньги вовремя. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, которые были поражены, когда мне не возвращали долги. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, когда меня обманывали на большую сумму денег. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, которые были созданы, когда я конфликтовал из-за денег с близкими людьми. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, когда я выяснял отношения по работе из-за денег. Я забираю всю энергию всех энергетических зарядов, которые были порождены моими страхами, что я останусь навсегда без денег. Я забираю всю энергию из всех энергетических зарядов, созданных переживаниями, что я не использовал возможность заработать больше денег. Я забираю всю энергию всех энергетических зарядов, когда у меня был страх из-за нехватки денег. Впредь я запрещаю себе любые переживания из-за денег. Впредь я запрещаю себе ограничивать себя в возможности иметь любое количество денег. Я полностью очищаю свое тело от всех негативных воспоминаний, связанных с деньгами. Мое
тело наполняется чистой, прозрачной энергией, которая легко продвигается по нему. Мое тело наполняется внутренней силой. Я горжусь своим решением полностью простить деньги и впредь относиться к ним позитивно и доброжелательно. Мое будущее в отношении с деньгами светлое и прекрасное. Я с любовью и благодарностью принимаю все добро, приходящее в мою жизнь.